Oh, сегодня я вам покажу что-то такое Вы слышите какой-то музон вон там Может цвет еще будет по-разному да? Это я смотрю там фильм идет Так, еще нового oh, У меня есть две открытки Я вам могу показать, которые я буду дарить на Новый год их очень легко сделать даже э, вот эту елочку вот это если честно они объемные это акриловые краски эти штучки вы врезаете в прямоугольники разных размеров к меньшему большого к меньшему потом берете карандаши закручиваете и приклеите клеем у вас получается вот такая вот елочка акрил и акриловые краски для ткани вот тут использованы. Вот тут вы можете наклеить какую-нибудь там цвета ленточку или что-нибудь. Возможно, ну, бантики разные, не знаю. Ну, мне захотелось сделать именно так. Выглядит по новогодней. Тут я написала с Новым годом 2015. А вот там написано. И буду заморачиваться. Лама. Вот это мне больше всего нравится. Короче, я там... Мы ездили в этот мир с классом. Там я приобрела ручку ламу. Она мне всегда позитивит. Такая милая, няшная, мягкая. Ну, просто вообще писать очень удобно. И еще одна открыточка. Вот такая из акриловых красок, карандашей. И моим умением рисования все можно легко делать самим. акриловой краски. Можно сделать какими-то блестками. Тоже пожелаем такой вот подарочек. Может быть не очень видно. Тут я написала с Нового года 2015 овечке. Как я люблю овечек, Желаю всем счастья, здоровья, любви в Новом году. С Новым годом! блин, сейчас будет вот стопудово слышно Шерек. Не заморачивайтесь. Итак, я продолжаю это видео. Извините. И я вам принесла мой сапожок. Я его делала сама, шивала. Няня. -ня. Вот так вот. Кладет сюда подарочек. Ну, мне кажется, объяснять долго не надо. О, украшайте по-любому. Тут сделано при помощи машинки. Шовом. Ну, короче, просто. Я так жду, не дождусь этого Нового года. Мне там овечки две лежат. Я уже для всех подготовила подарки, хочу всех своих друзей, родных поздравить, вместе их собрать, прям взять такие тин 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 в одну кучку, всем им подарить, все поздравить, положить все по полочкам, все должно быть прекрасно. Я знаю, я очень много говорю бреда на камеру. Волнение. Что вы так много болтаете? Они меня тоже висит ладно. Не надо смотреть там. Кстати, видна моя елочка. Он там есть золотистая елка. Вот так. Да, вон там немного нет, но непонятно. Ладно. Если честно, у меня елки нет. Это так еще обидно. Мы хотим поставить настоящую елку. Скоро мы купим. Я даже сниму ее, когда вот снимать видео здесь сейчас я снимаю в гостиной не в своей комнате она мне там а в гостиной ну, ладно всем хочу поздравить с новым годом еще раз третий раз все, все красное блин ладно пофиг просто ставьте лайки вверх и подписывайтесь на каналы друзей, и на мои каналы, и на канал это Полина Панда, ну, короче, вы все поняли. Ставьте пальцы вверх, и всем пока!